Будет происходить ремонт фары. Вот такая она вот мутная. Сейчас будем обрабатывать. Посмотрим, какая она будет после. Вот так вот происходит восстановление и реставрация фар. Всем добра. Кому интересно, пишите, дам контакты мастера. Вот такая вот фара получилась. То есть средство работает, мастер-эксперт в своем деле разбирается. И вот эта вот фара. Вот такое вот качество. Прям удивлен.